Мы проиграли три игры, к сожалению, ну, с хозяевами турнира, с домашним судейством. Мы боролись две с половиной четверти, но, к сожалению, не смогли, не смогли оказать достойного сопротивления. Оставшиеся полторы четверти проиграли французам. Следующую игру мы проиграли хорватам. В конце два свободных броска не забили. А хорваты имели преимущество в росте. они. К сожалению, подобрали свои незабитые броски на нашем щите. Даже несмотря на спины наших игроков, то, что они ставили, но сильно большое преимущество в росте у них было, поэтому мы не смогли довести эту игру до победы. Хотя бы были все шансы в концовке. А с греками, к сожалению, на сегодняшний день мне кажется, что сборная Греции из тех команд, то, что я видел, действительно сильнейшая по нашему возрасту. Я пока что не Просмотрев достаточное количество команд, это мое личное мнение, но они укомплектованы очень хорошо, очень хорошо играют в защите. Плюс есть игроки, которые по два года уже играют в Суперлиге Греческой. Мы будем играть со сборной Литвы. Поедем в Литву две игры. И потом следующий турнир в Сербии опять с, с командами. В принципе, мы у нас нет ни одной команды. Эстонии, Финляндии в спаринг играх мы играем со всеми командами, которые претендуют на медали в чемпионате Европы, на чемпионате Европы, поэтому мы будем видеть после этих игр сможем мы конкурировать на чемпионате Европы с такими командами и бороться за высокие места или предел наших мечтаний будет другие места.